Тетки будничны были. На феи не похожи. Задрапезные, пресные, честные жены. Ни волос золотистых, ни тоненьких ножек, ни очей колдовских, ни ресниц изумленных. Дом, усадьбу, семью содержали пристойно. Управляли мужьями, духи презирали. Даже в лунную ночь засыпали спокойно. В царстве кшонно-куриной стрепни и морали. Лишь одна тетя Йолли являлась как фея. Как французская кукла и пахла фиалкой. В птичьих перышках тонкими тюлями вея целовалась тайком под звездистой вуалькой. И куда-то исчезла. За вихрями следом. В пору молний весенних. И ливня, и града. Тетки горько рыдали. Но был им неведом вкус любви роковой. И крысиного яда.